Как вы себя чувствуете? Брус, ну что? Сожрал? Лекарства сожрал? Молодец. <coughs> Молодец. Ну что, будем тебя дальше лечить. Где же ты подхватил эту заразу, а? <реш> Короче, у собаки на... Случилось что-то с поджелудочной. Всю ночь просто она сейчас... <связываю> Купили лекарствочка, накормили. О, будем дальше наблюдать. Могут стонать, стонать А то всю ночь просто надо. Да. Да, михалой сей. А. Да, конечно, ты помнишь, а, Жаль. Брут. Да скажешь, что ты эту заразу прихватил? А? Ну что, будьте внимательны. Сейчас у собаки, скорее всего, <проб> <проб> проблема с пожелудочной из-за контакта с клещом. <проб> вот. По несколько дней назад у него действительно был клещ. Это вот теперь проблема. Собака все ночь простонала. Сейчас вот... Ой! За лекарствочкой. Будем лечить. Что будет дальше, не знаю. Ну, в общем, что-то будет.